сессию, и всех депутатов пускай привозят сюда. При да. порядке. За вчера, вчера, для созыва сессии внешней дной на, на закрытом предприятии почему-то умудрились собрать всех депутатов. Сегодня же почему-то депутатов нет. Те, которые вчера дружно голосовали за, за бюджет. Зато сегодня Дома 32 по улице Советской рассказал во все услышания, что горошка ему не угас. От кого он получил тогда указание не появляться на сессию? Мы требуем, чтобы дорожка исполнял все свои обязанности, а не нарушал законы Украины. Жителя жители Ленинова пускай